Ай, справа! Ты что, не видишь, не слышишь? Марфушеньку, душеньку, комарик кусает, мешает. А ты что ж сладенькое делаешь, а? Сестрица Марфушеньки, тёлки и решуба. Я не годница. Так вы сами приказали. Визнах-то приказала, а вот спицами стучать не приказывала. Марфушеньку, душеньку разбудишь. Да неужто не слышно? А как же не слышно? Это ты кобылица намаешься за день, потом весь день спишь, не просыпаешься. А Марфушенька, душенька, весь день приспала, хребта не ломала. Теперь она от кожного шороха проснуться может. А ну иди сюда, сладенькая. Вот так вот, за двор, садись. Вот тут вот месяц светит ярко, и не слышно, и не жарко. Вот тут и вязать будешь. И Марфушеньку, душеньку не разбудишь. И смотри мне, сладенькая, чтобы к первым петухам второй чулочек готов был. Не то я тебе, не новенькая, все косы повыдергаю, поняла? Пожалей меня, зорька ясная, пожалей меня, солнышко красное. Подожди, пока кончу вязание, не то будет мне наказание. Мальчика все косы повыдят. Благодарствуй, зорька ясная. Спасибо тебе, зорька ясная, успела. Ну как, медовенькая, успела? Ах ты, ведьма проклятая! Дерзкая девчонка! Успела-таки! Но уж в следующий раз я тебе похлеще задачку задам. А пока... Пойди сюда. Птицу напои. Скотину накорми. Двор подмети. Да дров наколи. Не то я тебе, медовенькая, все космы повыдергаю, поняла? Красивый, да спесивый. Ох ты, Ванечка Иван,
Подойди к калиточке. На мне новый сарафан в шелковой ниточке. Ваня, Ваня, подожди, погоди немножечко. Мимо дома не ходи, загляни в окошечко. Не ходи, Вандалечка, сядем рядом на крылечке. Яблочко отведай, с нами побеседуй. Не о чем мне с вами беседовать, девицы. А куда путь держишь, Иван? Я, девчата, иду невесту себе искать. Да такую, чтобы на всем белом свете ее краше не было. А неужто мы в невесту не годимся? Да вы на себя посмотрите. Я жених хоть куда. Нет, мне не такая невеста нужна. Не учтив ты, Ваня, с девицами. Хвастлив, да заносчив. Не полюбит тебя Ваня, красавица. Что? Да быть такого не может. Дурехи вы. Раступись, честной народ, не пыли дорога. Добрый молодец идет погулять немножко. Вот смотрю я на себя, сам себе отрада. И косой, и нерябой, рад такой, как надо. Долго ли, коротко ли бродил Иван по лесу, того нам неведомо. Добрел он в края далекие, неизведанные, в леса темные. Иванушка, Иванушка! Кто это здесь со мной в прятки играет? Иванушка, Иванушка! Кто это? Да ты не как колдун, дедушка? Колдую помаленьку. Да только скучно мне. Скучно? Скучно и колдуну? Скучно! Давай с тобой в прятки-догонялки поиграем. Прятки, догонялки с тобой, дедуля. Да я тебя вмиг обгоню. Обгонишь. Обгоню. Ну, коли обгонишь, то подарю я тебе лук тугой, да стрелы меткие. Согласен? Согласен. Ай, молодец! За то, что сознался, подарю тебе обещанное. Держи. Вот чудеса! Мы без этого не можем. Иван, воротись. Чего тебе? Старому человеку земной поклон отдать, да спасибо сказать. А, каждому кланяться, голова отвалится. Иван! Ну чего? Пусть тебе медведь ножкой кланяется. Ну что ж, Иван, пусть по-твоему все и выйдет. Медведь мне будет в ноги кланяться, а согнется твоя спина. Раступись, честной народ, не пыли дорожка. Добрый молодец идет погулять немножко.
Кукушечка, долгий век обещаешь мне, глупая, а не знаешь того и не ведаешь, как живется сиротке без матери. Здравствуй, девица. Здравствуй, краса ненаглядная. Подивись на меня, пригожего. Подивись на меня, хорошего. Ну, чем не жених? Некогда мне с тобой разговаривать. А чем же ты занята? Сухой пень поливаю. Сухой пень поливаешь? И долго ты его поливать будешь? Так мачеха приказала, пока на нем цветы не вырастут. Цветы? Ух, злющая у тебя, наверное, мачеха. Да нет, обыкновенная. А звать тебя как, милая? Настей. Настей. А кличут все по-разному. Батюшка родимый Настенькой. Настенька. Сестрица Настькой. А мачеха ведьмы проклятой, да змеё подколодной. Настенька, милая моя, выходи за меня замуж. Ишь ты, какой быстрый! А кто? А чем не жених? Не косой, не рябой. Все верно, да только я-то тебе не пара. Это почему еще? Хвастать не умею, вот. Да разве я хвастаю? Ха! Я, если хочешь, я все могу. Я да сахой неплохой, в бою не стою. И плясун, и охотник, и рыбак, и работник. Да ну! Я, если хочешь, сейчас вот эту утку одной стрелой вложу. Не надо, у нее же детки малые! Да подумай! Так вот и какой! Получать! Да, ты что творишь, Кулёк? Да ты, ты что творишь? Да! Теперь подскажи, поведай, как мне обратно человеком сделаться. Эх ты, горе-богатырь, медвежья твоя голова. Глянь, поглянь на себя, ну как ты жил? Перед людьми похвалялся, за собой любовался. Сам себя ублажал, а людей обижал. Вот и Настеньку зря обидел. Настеньку. Никто от тебя добра не видел. Тут тебе и совет, тут тебе и ответ. Но не знаю, поймешь, а ли нет. Да тут и понимать нечего. Вот возьму, пойду и начну добрые дела делать. И своими делами свой прежний вид обрету. Эх, Иван, Иван, ничего-то ты не понял.
из Фаха приехала. Жениха привезла. Ой, не завидую я тому, кто ее в жены возьмет. Деньги с кони двинет ножкой, а работать любит ложкой. Уж такая белоручка, и капризна, и колючка, в маму вылита злючка. Лисы! Лисы, какое вам доброе дело сделать? Оборотень! Медведь! Медведь! Да стойте, дуреки вы! Стойте! Какое же мне доброе дело-то сделать? Здравствуйте, цветочки, на сухом пенечке. Каждый день я сюда прихожу, каждый день разговор завожу. Надоела я вам. Скажите, цветочки, жив ли еще Иванушка? Жив, Настенька, жив Иванушка. Проклинает меня по-прежнему. Нет, Настенька, не проклинает, не проклинает. Свидимся ли мы с ним? Время тут без лишних слов наступило женихов. Женихи в деревню ходят, с нашей Насти глаз не сводят, шлют так падчерицы сватов и красивых, и богатых, глупых к мачехиной дочке. И дошла уже до точки наша мачеха, и вовсе разозлилась от злости. Дочку Марку шелка наряжает, а женихов Настиных на порог не пускает. Волосы нужен, не вязать, не сделать ужин. Замолчи ты, старый пень! Что, болтать тебе не лень, а? Ох, ветер разойдется, то уймется, а старая дама как разойдется, не скоро уймется. Да ты че? Ах, след старый, а? Ну, Марфушенька-душенька-то у меня, о! Красавица! А Настя-то твоя, а? Ни то, ни сё. Ху! Сня в папеньку. Больше спорить не хочу. Все, молчу, молчу, молчу. Молчи. Настя, а ну живей. Косу подай. Вот. О, а ты туда встань. Ой. Мамай, а ты и брови замажь. А чё, сейчас моя ягодка. А ну, поди сюда. Поди сюда. А так. Мамай, подожди. Настькина коса лучше. Твоя дороже. Твоя на ярмарке куплена! А так! Отрежь я косу под самый корень! Так за что ж я ее тягать-то буду, коли я ей косу под самый корень отрежу? Мы ейную косу под тряпку спрячем! Ну ладно, спрячь. А ну пойди сюда. Настя лучше, я же вижу, как ее я ненавижу. Сделаю тебя я краше. Сейчас возьму
тоже. Ой. Ой. Так вот, моя ягодка. Вот так. Красавица моя. А ну, поди сюда. Поди сюда, негодная. Что ж ты змеишься? Змеище! Любишь, лопать, а в печке у тебя копать. Вот так вот и ходи, змеище. Убирать будешь чище. Ой, подожди. Принцесса моя! Шел. Как есть! Прорвется! Ой, а ну-ка. Ой, уморилась я. Упрела. Молчи! Терпи! Сейчас моя куколка! Принцесса! Ой, нет! Не принцесса! А кто же? Королевишна! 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 Эй, Настя! Поди сюда! Давай на стол подавай! Хватит мне завидовать! Сейчас жених придет свататься! Ого! Все знают, как за мальчика жить! Не довернешься, бита! Перевернешься, бита! А родная дочь, все хорошо. Все, что не делает, всегда по головке погладит. Вот такие вот старые бабы у нас. Не мешай ты меня худеть. Отнеси еще немножко. Ничем вам не угодишь. Вот так вот еще немножко, подожди. Ох, моя стройняшечка. Моя конфеточка. Помогу. Помоги, родимый, сделай доброе дело. Доброе дело? Так мне как раз то, что нужно. Нет, по заезду доброе дело делать нужно. Давай дрова помогу отнести. Куда? До дому. До дому? А где ты живешь? Ой, дорогу. Сначала в гору, потом в дворе, потом опять в гору. Это хорошо. Хорошо, это хорошо. Ты смотри, слышишь? Да. Гостей надо встретить. Сваты пришли. Уж какая у меня доченька. Есть что не день, что ноченька.
целыми сутками и шьют, и вяжут. Слова лишнего не скажет. Утром и чай не допит, а она уж и печку топит. И топит, и жарит, и варит, и парит. Ах, как вымоет пол, да как накроет на стол. Ой. Да что говорить, такую красоту и во сне не увидишь. Ну уж это матушка лишняя. А слыхали мы от людей, что у вас и вторая дочка имеется. Да люди соврут, недорого возьмут. А у маменьки дочка одна я, та не родная. Нет уж, вы нас уважьте, вы и вторую покажьте. Мамон! Ну что ж, глядите, коли хотите. Настенька! А ну, поди сюда. Пойди сюда, ягодка, покажи гостям. А? Ну, это совсем не годится. Вся в папеньку. Да? Ну, это совсем не годная. Это чучело голодное. Ай, нет. У нашей дуры ни лица, ни фигуры. Вся в папеньку. Да я... Молчу. Чем же мне вас, мои дорогие гости, почивать? Да мне хоть мясо, хоть рыба, за все спасибо. А сынок мой гусятину любит. Очень. Настенька, а ну поди сюда. Помоги. Нет уж, пусть ваша красавица сама управится, а мы все посмотрим, какая она у вас хозяйка. Мамон! Thank you.
зачем отказываться? Кому рожь, кому пшеница. Он, парнишка молодой, хоть сейчас готов жениться. Не на этой, а на той, Настенькой, которую зовут. Добилась своего? Дура! Дура! Мамаша, бей ее! Стойте, бабы! Стойте, бабы! Бабы, стойте! Чудится мне, то ли кажется, то ли старый колдун надо мной куражится. Здесь я с Настенькой повстречался. Злой колдун надо мной забавлялся. А пенек-то и впрямь расцвел. От заклятия мне не избавиться. Знать остается одно. Добрые дела делать. Да, Настенька, думать. А вокруг ты осмотрись. Все убрано с утра, вон постелена гора, Настенька чуть вскочила, и куличок там испекла, и водицы принесла. Да бездельница твоя, словно хитрая змея. Я говорила, что ты простофиля, а? Говорила. Говорила. А плен? Плен называла? Называла. Значит, все сказал. Ну, че стоишь, сидишь? Одевайся. Да иди на базар. Марфушеньки, душеньки за леденцами. А? Пошел. Я Марфушеньку сватаю, а все смотрят на ведьму проклятую. Прогони ее в лес негодную, с глаз долой змею подколодную. Медовенькая, че сидишь? Одевайся. Да беги в лес за хворостом! Матушка, так батюшка же целый воз принес. Одевайся и смотри мне. Без хвороста не возвращайся. Не то я тебе, медовенькая, а все космы повыдергаю. Поняла? Да, матушка. Налетели недели, налетели метели, снежно землю укрывает снег искристым серебром. С каждым днем мороз крепчает, речка дремлет подо льдом. Тихо-тихо сказку напевая, пробегает в сумерках зима. Теплым одеялом укрывая землю и деревья, и дома. Над полями легкий снег кружится, словно звезды падают с небес.
опустив мохнатые ресницы, дремлет в тишине дремучий лес. Встань ко мне передом, а к лесу задом. К лесу передом. А ну не балуй, избушка, к лесу передом, к Ивану задом. Я сейчас как выстрелю. Ко мне передам, а к лесу задом. Чего надо? Иван явился, ни зван, ни гадан. Повернул избушку, разбудил старушку. Спала я себе задом, так ему, видите ли, не тем фасадом. Не серчай, бабусь, не серчай, Ягуся. Помоги мне лучше невесту свою отыскать, Настеньку. От беды я хочу ее спасти. Нет, Иван, не жди от меня подмоги. Уноси скорее ноги. Не уйду. Мочи нет, как скучаю за Настей. Помоги мне ее найти. Слышь, беречь старше мне гоже. Вот сейчас тебя, голубчика, на жаркое после супчика. Я перед твоими чарами легко сумею стоять. Я ведь и сам умею колдовать. Неужто сам умеешь? А ну докажи, колдовство свое покажи. Покажу, проверенное, надежное. Давай. Ну, расскажи, как мне Настеньку найти. Помоги! Пощади! Жаль ты, Иванушка! А не обманешь меня? Не обману, так и развяжи! Ладно. Настенька, любовь! Тьфу, ерунда! Вот тебе прибор волшебный. Куда стрелка показывает, туда и ступай следом. Прямо к Насте твоей приведет. Чудеса! Спасибо, бабуля! Спасибо, Ягуля! Вернуть тебя не забудь! Побежу! Никогда не бывает.
Откуда такая чудо-юда? Из дому. Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Тепло, Морозушка. Теплее быть не могу. О. И теперь тепло. И теперь тепло тебе сильнее. Тепло, батюшка. Тепло, Морозушка. Хорошая ты девица. Неперечливая. На вот шубу мою. Согрейся. Ой, а как же ты, дедушка, не замерзнешь? Мне шуба моя не для тепла нужна, для красоты. Мне мороз и стужа не страшна. Даже посох мой заморозить меня не может. А если кто другой до посоха моего коснется, никогда не проснется. Не трогай его, лапушка. Сила в посохе сильная, морозильная. Ну что, не согрелась? А пойдем в терем ко мне, там согреешься. Будешь в гости и желанным. Со льдом. Мой Морозушка, а просто кипяточка у тебя нет? Обижаешь. Кипяточек есть. Чукотский со льдом. Ну, ты тут хозяйничаешь, а я пойду по лесу поброжу. Не скучай. Спасибо тебе, дедушка. Я скоро вернусь. Лапушка, приданное, и ступай-ка ты домой, пока ты еще добрых дел тут не натворила. Спасибо тебе, дедушка. А я это, на воздух пойду. Ты давай собирайся, я тебя сам отвезу. Хорошо. Ой! Морозушка свой посох позабыл. Сейчас пойду отнесу. Кто-то посоха моего коснется, никогда не проснется. Вот я старый дурной, голова с дырой. Посох-то в тереме позабыл. Кто теперь Настеньке поможет? Добрый молодец, как тебя звать, величать? Зовут меня Иваном. Я невесту свою ищу, Настеньку.
от беды ее хочу спасти. Вот компас показывает, что она где-то здесь. Где она? Спит она. Как же, что же это она днем спит? Она, Иванушка, теперь и днем, и ночью спит. Масенька, милая моя, что обидел тебя зря, прости. Иванушка! Настенька, прости меня, что обидел тебя. Иванушка, какой же ты хороший стал. Правда? Лучше, чем был. Я теперь совсем другим сделался. Раньше я только о себе думал, а теперь я готов добрые дела делать. На вот шубу мою, согрейся, замерзла лапушка. Спасибо тебе, Морозушка. Я вам всем дам квашню!
вон отсюда! Пошли вон! Пошли! Батюшка, мы поедем к родителям Иванушки. Позволение спросить. О свадьбе сговориться. Хочу жениха! Хочу подарков! Хочу! Маманя! Собирайся, старый бес! Доведи скорее в лес! Дочь мою на то же место! Будет лучшая невеста! Пойдем со мной. Пойдем, пойдем. По Маркушкиному хотению, по Старухиному велению, старик в лес Маркушку доставил, под высокой елью оставил. Дочь Старухина стоит, да зубами все стучит, ожидаючи подарков, а в лесу от них не жарко. Сидя охает, вздыхает, сало с булкой поедает. Тепло ли тебе, девица? Ты что, старый, очумел? У меня руки-ноги заледенели. Откуда такое чудо-юдо? Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Подарки подавай, старый! Да побольше! И жениха! Ну, пойдем со мной, коли так. А ты, батюшка, с нами будешь жить в тельне княжеском.
Ой, а как же это, а? А жених наш Иван, княжич наш, старого князя сын. Свадьбу они сыграли, целый месяц пировали и зажили как свою, ведь нашли любовь свою. Как положь, давней намек, добрым молодцам урок. В нашей сказочке конец. А кто слушал, молодец!